Кстати, а новичок твой где, Фуша? К сожалению, вчера погиб в бою. Пусть земля ему будет пухом, да успокоится его душа с мифом. Ей больше не наливать. А что, охотников так часто убивают? Просто нам достаются демоны, которые участникам не по зубам. Ну да, мы мрем как мухи. Все, с кем я начинала работать, уже померли. А вот Денджи смерть не грозит, он ведь мой поцелуйчик хочет.